Ну что, вот холодильник. Сейчас я вам покажу его издалека. Он сейчас уже более или менее похож на холодильник, потому что я часть уже отмыла. Извините за голос. Я аллергик. Химией забрызгала, потому что без химии она нифига не удаляется. Чтобы было понятно, я даже не знаю, как освещение плохое. Все в очень плачевном состоянии. Вот оно вот такое все забрызганное течет. Все течет. Такое все было ужасно. Тут у меня полочки всякие там стоят сверху. Резинки как-то там попыталась оттереть. Такое. С этой стороны вот такое вот. Вот. Заднюю часть, панель, вот даже не хотела показывать вам. Вот это вот у нас вот видно. Ну, холодильник просто использовался раз в пятилетку. Поэтому вот такая штука. Будем мыть дальше.